Реконструкция котельной идет хорошими темпами. Подрядчик работает 2 смены с 6 утра и до 12 вечера с 6-часовым перерывом на сон. У нас составлен график производства работ, который включает все виды работ. Установку котлов, монтаж дополнительного оборудования. На сегодняшний день этот график опережается примерно на неделю. Запланированный на летний период объем работ достаточно большой. Здесь полностью поменяли все котельное и вспомогательное оборудование. Смонтировали основные позиции по котлу. То есть на сегодняшний день у нас 2 котла стоят в сборе. Прошли гидравлические испытания. Смонтированы бункера углеподачи. Сейчас идет процесс монтажа газоходов и воздуховодов. Готовимся к обшивке котлов. То есть утеплению котлов, утеплитель привезли, материалы подвезли. На следующей неделе начнем уже утепление и формируем автоматику. То есть практически подходим к тому, что будем показывать котлы готовые. Техническая начинка 5-й котельной будет самая современная и энергосберегающая, с большим КПД, что существенно улучшит качество теплоснабжения в этом микрорайоне города. Это, можно сказать, жизненно важный объект для этого района, потому что котельная была здесь старая, не могла выдавать эти параметры по теплу, по горячей воде. Соответственно, сейчас мы здесь приведем в порядок, и жители будут обеспечены качественным теплом в зимний период и горячей водой. Но без этого объекта в этом районе не обойтись. Напомню, что вопрос модернизации котельной номер 5 назрел уже давно. Она была сдана в эксплуатацию в декабре 1989 года и проработала без остановок до начала мая 2018 года. Реконструкция ведется по областной программе повышения энергоэффективности и улучшения энергоснабжения. На эти цели выделено 28 миллионов рублей. Все работы должны быть закончены до 30 августа. Галина Ильина, Василий Обухов, Ленинск ТВ.